Ну что, бабушка? Опять намывает ребенка. Нет, она не может мимо нее пройти, а это и балдеет. А что сегодня было утром? Я, значит, сплю, и мне что-то снится, какой-то сон с какими-то такими звуками. Думаю, да что это такое? Что-то вот сквозь сон. Глаз открываю, Симба присосалась к бабушке. То есть она попыталась найти у нее сиську, не знаю уж, куда там она и присосалась, может быть, просто шерсть чмокала, но чмокала, подсвистывала аж. Похоже, Симба решила, что это, что все-таки Луняшка ее мама, а у Луняшки на этом фоне активизировался материнский инстинкт. Луняшка, у тебя как бы молоко не пошло еще. Симба, это что такое было? Я чуть в обморок не упала. Упала бы, наверное, если бы на постели не лежала. Ну, смотрю, сиську сосет у бабушки. Это что такое? Луняшка, Нюшка, побежала, побежала, подбросила кукушка бабки ребенка. Это что такое? Симбулька, а? Что такое у нас? Симбишка. Симбишка. Девчонка какая большая у нас выросла уже, а? Симбулька. Лопатулька. Алиска у нас, кстати, тоже не кушает сухой корм. С Алиской переписывались с мамой. Не хочет она есть. У нее предпочтения вкусовые, как у Симбы примерно. Видимо, папа, кот, коржик то ли был на домашнем питании, то ли вот чисто на каком-то мясо, консервы, что-то такое. Потому что тоже сухой корм не ест. Любит молочко тоже она. Ах ты моя зайка, тоже она крупненькая, крупнее, чем вот раньше у нас котятки были больше. Симбулька, выложу еще фотку Ириски, это сестренка Нюшкина. Вот Алиска, наверное, на нее максимально похожа, прямоухая, рыженькая тоже такая она. Толстая стала такая Ириска, пухленькая, смешная. Симба, прибалдела, все она балдеет, ты на нее поглянь-ка, а? Вкусняшку будешь, Симба? Эй, фыр-фыр, фыр-фыр, разморила ее, ты посмотри-ка, прибалдела. Бабушка, я знаю, вы вкусняшки ждете у меня, тут тусуйтесь на кухне, ну, сейчас дам. Девчонки, кому вкусняшки день рожденческие? Бабушка? Мама, Симбулька, ты что там? Легла, посмотрите, как она легла. Это что такое за поза? А Симба, одна нога кверху, это что такое, Симба? Ох, лентяйка какая, ты посмотри-ка на нее. Я скажи, не добежала совсем, совсем не добежала. Бабушка, сейчас бабушка класс покажет, как нужно вкусняшки кушать. Симба. Смешнульки. Луняшка, ой, Нюшка, иди сюда. Нюшка, как всегда, деликатница. Я, скажи, не голодная. Она как это, как Настенька. Симбушка у нас как Марфушка, а это как Настюшка из Морозки. Сыта ли ты, Нюшенька? Сыта, батюшка, сыта, матушка. И не просит, ой, не попросит никогда лишний раз. Симбишка, ну что, вкусняшка моя, ой, вкусняшка. Луняшка, на, оп, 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 давай, давай. Симбулька, лопатулька, красотулька, сто, сто, там у вас еще креветки размораживаются день рожденческий. Конечно, я помню, каждый месяц мы отмечаем вкусняшками и креветками. Для Симбульки. Сейчас. Лапонька моя. Прикреплю фотоприветики или сюда, или в следующем видео. От других наших котяток. От Алиски. От Ириски. Так, у Карамельки. Карамельки есть у меня фотка. И, может быть, еще Баги нам напишет. Манюшка. Нашла я все-таки по многочисленным просьбам. Вскоре пополам перерыла все фотографии, весь телефон свой нашла. Номер написала хозяйке.
Обещала что-нибудь прислать, какие-нибудь фотоприветики. Сказала, что Манюшка, ну прям звезда, творит, чудит. Это просто что-то с чем-то кадр. Девчонки. Сейчас. Нюшенька, на. А то девчонки все съедят, ничего тебе не оставят. Так, а кстати, вот интересно, с другой стороны, если дырочку сделать, надо две дырочки, наверное, сразу делать. Что-то я не догадалась, сейчас попробую. Ну-ка, если с двух сторон я буду выдавливать с двух дырочек. Нюша. Симба на ножках на этих стоит. Ну это Симба, это вообще чудо, Юда. Нет, неудобно, скажи так, да? Несимметрично, потому что получилось. Получается, что кто-то будет сразу с двух дырочек, что ли, кушать. В следующий раз попробую поровнее сделать симметричные дырочки. Девчонки, эксперименты продолжаются у нас. Через год пойму, как надо, с каких сторон сделать дырочки, чтобы всем все хватало и было удобно давать вкусняшки. Ой, ну смешные такие девчонки, лакомки мои. Лакомки. А то что-то, скажи нам, все не то. Творожка дала, сметанки дала, что-то, говорит, не то. Все, Нюшенька, все, давай. Давай, давай, баловня маленькая, хулика.